Сонное апноэ. Сонное апноэ – это потенциально серьезное расстройство сна, при котором дыхание неоднократно останавливается на секунды, а иногда и на десятки секунд. Чаще всего, почти всегда, оно встречается у тех, кто хронически храпит. Как раз если вы громко храпите и чувствуете усталость даже после полноценного ночного сна, у вас может быть сонное апноэ.